Сигнализация на ГАЗ-24. Мы поставили А91 Starline. В общем-то ничего сложного нет. Единственные нюансы возникают при установке активаторов на дверь. Вот антенна у нас спускается. Заводской у нас предусмотрен редуктор, который опускает антенну. Видимо, там предохранительный механизм, чтобы не сжечь моторчик. Контроллер он не видит нагрузки потоку и не выключает. Поэтому идет отчет времени и по отчету выключает. Итак, вернусь я к активаторам. Значит, для того, чтобы поставить на ГАЗ-24 активаторы для управления всеми дверьми с брелка, недостаточно одной лишь установки активаторов. И это связано с пружинками возвратными для ручек. Вот этих ручек. У активаторов не хватает усилия для преодоления сопротивления пружинки. Поэтому пружинки надо вынимать. Это небольшой секретик. Я думаю, не такой уж секрет, но если кто будет ставить в дальнейшем, чтобы сразу снимали замок и переделали пружинки. Фотографии на сайте есть пружинок. Можете спокойно заняться этим. Спасибо за внимание. Varioncars.ru